Еще собой не вас, ну, это, это, происходит не только сегодня, это уже пятое вечер, Если включить, когда было вечер, когда заседали комиссии, когда инаугурация э, Гивелем была Юрия Григорьевича. Ну, это ответ на вбросы в СМИ. 200 человек, 300 человек, радикалы, террористы. Посмотрите на этих людей. Это светлые люди, это предприниматели рабочие из предприятий, это активисты, не только активисты. У города есть позиция, за город нельзя выбирать, нельзя назначать коронацией или инаугурацией управления хозяйством на несколько лет, невзирая на наше, На наше мнение, невзирая абсолютно ни на что, как всегда, по привычке через коленку и побежали дальше. Нет. И то, что происходит здесь, это происходит не только на Криворожской площади, это происходит по факту, здесь представлена вся Украина, я имею в виду не географически, территориально, здесь представлено то настроение, те порывы душевные, которые уверен от Луганской области до Львовской и от Херсона до Чернигова или до Харькова. И то, что произошло в Верховной Раде, это голосование, это стыдное голосование, постыдное, это позор. Этого происходить не должно. Каждый, находящийся на этой площади, должен посмотреть тем депутатам в глаза, которые отказали нам в праве выбора, задать вопрос, и чтобы их... Чтобы они прочувствовали, что этот вопрос задается серьезно, что этот вопрос задается не для галочки, что нас это действительно интересует. Мне к тому, что я сказал со сцены, добавить особо нечего. Ну, второй раз такого экшена не будет. Но я люблю этих людей. Мы готовы стоять за свой выбор, за свой осознанный выбор до конца, в правовом поле. Мы не дадим повода для того, чтобы бойцов, атошников, добровольцев, волонтеров называли бандой, террористами. И коммунальные СМИ, к сожалению, к сожалению, они переплюнули уже и Киселева, и практически все информационное пространство России. Так нельзя. Глупых в Кривом Роге нет. Не надо оболванивать и промывать мозги, как то, что происходит в Курске, в Тамбове, в Хабаровске или во Владивостоке. Мы другие. Мы свободные люди. Кривбас – это территория патриотов, а самое главное – это территория свободных людей, которые вправе и могут защитить свой выбор. Вся мяч на стороне Верховной Рады. И то, что происходит здесь, должен прочувствовать Киев, должна прочувствовать Верховная Рада. И прежде чем убежать из зала, когда происходит голосование, депутат должен подумать тысячу раз – с кем он потом встретится глаза в глаза и какие вопросы ему зададут. Их выбирали не для этого. Их выбирали не для того, чтобы за гениталии носили премьера. И мы становились информ-поводом во всех СМИ мира. А до этого выступало второе лицо Соединенных Штатов Америки и призывал к конструктиву, борьбе с коррупцией и всем. И что мы видим в ответ? Это стыдоба, это стыдно. Это позорно, но у них еще есть возможность исправиться. Или пусть самораспускаются и идут на досрочные выборы, и туда зайдут действительно достойные. И мантры Ляшко, что победит Апоблок, пусть оставит себе. Потому что на сегодняшний день РПЛ это самая бессовестная фракция в полном составе, покинувшая зал во время голосования по выборам в Кривом Роге. Вы знаете, мы будем обсуждать это на Политсовете, мы будем обсуждать это криворожским активом, мы будем подходить к этому очень ответственно. Я не буду делать сейчас вообще никаких заявлений, потому что это, это не шутки, это все серьезно. И социология, и ресурс, и симпатия людей, все нужно взвешивать. Мы на сегодняшней здесь сцене стоим не за фамилии и не за должности. Здесь нету ни Колесника, ни Белобога, ни Семенченко. Здесь отстаивается право выбора. Поэтому ваш вопрос скорее технический, да, там, ну, на него нет ответа ни у кого. Есть ответ, наверное, у Юрия Валерьевича Милобога. Ну, это эмоции, он, наверное, немножко спешит. Надо понимать, что здесь люди выходят, каждый за свое и за все наше вместе. У каждого своя беда, у каждого проблема. Тут у многих нет проблем, кто будет мэром. Колесник или Милобог, или Семенченко, или Соболев. К примеру, здесь есть проблема, мы хотим жить лучше, мы хотим жить честно, мы хотим, чтобы нас не обворовали, и мы хотим, чтобы нам не врали. Вот это самое главное, наверное, посыл всем политикам. Неважно, районного этого масштаба или национального. Пусть проснется совесть и у всех все будет хорошо.